театре куклы актера и маски Арлекин пополнение. Ожерелый попугайчик. Не игрушечный, настоящий. Арлекин. Такое имя дали пернатому. Новый обитатель зимнего сада – первый и пока единственный, кто появился на свет в стенах театра. Появился он 12 апреля 2015 года. Он как раз на Пасху из 5 яиц получился птенец. И первое время самка сидела на гнезде, самец ее кормил. То есть клетка практически пустовала, потому что они вместе сидели в домике. И люди считали, что у нас просто пустая клетка. И вот на протяжении 1,5 месяцев у нас появился такой очаровательный арлекинчик. Арлекинчик только недавно осмелился выбраться из гнезда. За 2 месяца он подрос и уже мало чем отличается от своих родителей – Карла и Клары. Семейство ожереловых попугайчиков в зимнем саду театра – не единственные обитатели. Жако, Ара, неразлучники, волнистые попугаи, а еще черепахи, рыбки, игуана и даже петух. Такой мини-заповедник в театре кукол – небольшой бонус для маленьких зрителей. Сюда их приглашают перед спектаклем. В то же время это все равно детей настраивает на другой лад. То есть они идут, все равно иногда не знают, на какой спектакль они идут. А здесь они немножко расслабляются, получают все равно какое-то свое удовольствие от общения с птицами, с рыбками, с черепашками. Их можно и потрогать, и покормить. То есть это можно даже назвать терапией. Спектаклей с участием животных в Арлекине пока нет, но свою лепту в постановку одного из них уже внес попугай Макар. Его перья стали использовать как аксессуары. А еще этот пернатый предсказывает погоду. Погода, когда начинает меняться, то есть хмурится, тучи, дождь, то у Макара очень сильно меняется настроение, это видно сразу. То есть он может быть немного агрессивен, очень сильно кричит, то есть настолько, что вот прям иногда может оглушить. Возможно, в будущем, когда пернатые выучат хотя бы десяток новых слов, их примут на работу в театр в качестве актеров. Пока же штатные птицы развлекают зрителей перед спектаклем в зимнем саду. Так что если обычный театр начинается с вешалки, то омский кукольный – с попугая.